자, 이제 본문 하나를 가지고 우리가 주제 명제를 좀 찾아보려고 하는데요. Возьмем еще текст, чтобы там найти тему и тезис. 이 본문은 어제 한 목사님께서 이 본문은 어떻게 주제 설정을 해야 되는지 도저히 이 본문은 어려운 본문인데 이런 본문도 주제 설정이 하겠냐고 저한테 여쭤봤습니다. Один пастор спросил, что это текст, в котором сложно найти тему и тезис. Насколько это возможно вообще тут найти? 성경의 모든 말씀은 다 모든 것들은 설교 가능한 본문일까요? Как вы думаете, любой ли текст Библии возможно взять для проповеди? 뭐 여러 학자들마다 입장이 다 다릅니다. У каждого ученого своя позиция. 이 성경 안에는 설교로 할 수 없는 내용이 또 있다 이렇게 보시는 분들도 있고 Кто-то говорит, что есть тексты в Писании, которые невозможно взять для проповеди. 또 어떤 분들은 성경에 있는 모든 본문은 설교 가능하다. Другой говорит, 또 нет, 설교해야 된다 이렇게 생각하는 사람들도 있습니다. все тексты возможны для проповеди, к тому же надо брать все тексты для проповеди. 예를 들어서 Например, 그냥 한 절 내지는 한 문장 가지고 설교한다는 건 상당히 어렵겠죠. если только один стих или там даже одно предложение, это вообще сложно. 그런데 어떤 하나의 어떤 하나의 의미를 이루고 있는 일정 길이의 본문은 Но если текст, в котором есть такое определенное завершенное содержание, 저는 그렇다고 한다면 설교는 다 가능하다 저는 생각합니다. иногда я считаю, что по любому такому тексту возможно проповедовать. 왜 그러냐면 아까 얘기했던 대로 하나의 본문이 있으면 본문의 앞과 뒤, 선과 후 맥락 안에서 우리가 이해하게 되면 그 본문에 대한 이해가 가능해지기 때문이죠. Почему? Потому что мы с вами только это и делали недавно, то есть до и после текста мы рассмотрели контекст, и уже был более глубокий анализ самого текста. 자, 사도행전 20장 7절로 12절을 У нас Деяния 20 глава, 7 по 12 стих. 네, 한번 읽어 주시겠습니까? 함께 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. Деяния 20 глава, 7 по 12 стих. В первый же день недели, когда ученики собрались для преломления хлеба, Павел, намереваясь отправиться в следующий день, беседовал с ними и продолжил слово до полуночи. В горнице, где мы собрались, было довольно светильников. Во время продолжительной беседы Павловой один юноша имени Евтих, сидевший на окне, погрузился в глубокий сон, пошатнувшись сонно, упал вниз с третьего жилья и поднят мертвым. Павел, сойдя, пал на него и, обняв его, сказал: «Не тревожьтесь, ибо душа его в нем». Зайдя же, преломив хлеб и вкусив, беседовал довольно даже до рассвета, и потом вышел. Между тем отрока привели живого и немало утешились. Аминь. 이 본문은 우리가 재미있게 읽는 본문이죠. Это текст, который мы читаем с интересом. 이 본문을 가지고 설교하는 어떤 설교를 들어보신 적 있습니까? Слышали когда-нибудь проповедь вот именно по этому тексту? 네, 주로 어떤 메시지를 주죠? 못 들어봤어요. 못 들어봤다고요? Не слышали, да? 그냥 예를 들 때 그렇게 설명하고. 어떤 예를 들죠? А по какому поводу пример отсюда? 그냥 예배 시간에 졸리지 말라 그런 예를 들 때 설교는 못 들었대요. 예, 저도 한국에서도 이 유두고 본문은 그 예를 듭니다. И в Корее точно по такой же теме приводит пример. 설교할 때 졸지 말라고. Во время проповеди не надо спать. 유두고처럼 졸다 떨어지면 죽을 수도 있다고. Иначе как Евтик упадешь и умрешь. 사실 이 본문을 가지고 저도 이 본문만을 가지고 설교하는 설교는 저도 들어보지는 못했어요. Я тоже не слышал проповеди вот конкретно только по этому тексту. 그런데 제가 이 본문을 가지고 설교를 왕왕합니다. Но я проповедую вот именно по этому тексту. 왜냐하면 제가 유학 시절에 Почему? Потому что когда учился за границей, 미국의 프린스턴 신학교의 신학학 교수님이 в американском Принстском университете
профессор. 이 본문에 대해서 설교한 내용을 제가 어떻게 보게 됐어요. Так получилось так, что я увидел просто конспект проповеди этого профессора Принстонского университета, 네. 그리고 되게 흥미를 제가 갖게 됐어요. и потом у меня просто какой-то интерес к этому пробудился. 그래서 제가 이 본문을 단독적으로 설교 본문으로 삼고 제가 설교를 해오고 있습니다. И вот по сей день я беру этот отрывок, и по этому отрывку я проповедую. 이 본문은 설교하기가 되게 어려워요. Вообще очень сложный текст для проповеди, то, что мы читали сегодня, вот это. 도대체 어디에서 어떤 메시지로 설교할지 상당히 이 본문은 애매하죠. Такой текст, в котором непонятно, какое послание, что нужно вообще оттуда взять и проповедовать. 예, 그래서 이 본문은 그냥 이렇게 걸쳐 지나가는 정도의 본문에 지나지 않습니다. Поэтому чаще всего это текст, который мы просто пробегаем глазами или даже пропускаем. 그럼에도 불구하고 이 본문을 설교해야만 된다면 Но если нужно вот именно по этому тексту проповедовать, 주제는 어떻게 설정이 돼야 될까요? какая будет тема? 예. 한번 여러분 얘기해 보세요. Давайте выскажитесь. 예. 주제는 철지 마라. 주제는 단어로 얘기하라니까요. Мы говорили, существительное должно быть. 마지막 설교. 마지막 설교. 바울의 마지막 설교. 바울의 마지막 설교. Последняя проповедь Павла? 물론 이제 그렇긴 한데 그거는 하나의 뭐랄까 어떤 내용을 갖고 있지 않잖아요. 바울의 마지막 설교. Если говорить последняя проповедь Павла, это вот как-то там нет акцента, что ли? Как бы это нам ни о чем не говорит. 이 바울의 마지막 설교를 통해서 어떤 주제어가 나오나요? Через последнюю проповедь Павла какая тема напрашивается? 하나님이 사람을 부활시키잖아요. 부활. 부활. 오케이, 부활. Ну ладно, воскресенье. 부활. Воскресенье. Кто сказал воскресенье? 자, 그러면은 명제를 완성해 보세요. Тогда тезис надо здесь. 한번 그러면은 시간을 드릴 테니까 생각해 보시고 Я дам время, подумайте. 또 다른 분. А кто еще может сказать, какая может быть тема? 염려하지 말라. 염려하지 말라. 바울은 이렇게 염려 없었잖아요. 이렇게 편안한 바울이 평안 그렇게. 평안. Как мир, да? 그럼 Покой. 평안이라고 하면 돼요. 평안? Как покой да, можно назвать, да? Или спокойствие. 평안? Спокойствие, так? 그러면 써주세요. 평안. 그 방에 이렇게 축제들을 많이 있어. 하나님은 우리 축제다, 우리 빛이다. 그럼 그거를 간단하게 하나의 주제어로 단어로 Надо как-то покороче это тогда, может, одним словом выразить. 하나님은 우리 축제다, 불이다. 하나님 우리 빛이다. 그러면은 이렇게 할 수 있을까요? Или свет жизни тогда просто, да? 삶의 빛. 네, 좋아요. 자, 또 있어요? Еще есть? 위로. 위로.
자, 그러면 이제 명제를 완성해 봅시다. Тогда нужен тезис. 자, 부활 주제 하신 분. Там, где тема воскресения, кто ее выдвинул, тезис, пожалуйста, нам скажите. 부활이 주어가 돼야 되겠죠? Воскресенье должно стать там подлежащим тогда. 조금 더 보태면 우리 성도의 부활은 되겠죠. Ну, можно сказать даже так, воскресение верующего. 뭐가 돼? 어떻게 Да, 나옵니까? какой тезис тогда получится? 좋아요. 생각해 보시고 Подумайте тогда. 다음에 평안. Где спокойствие? 평안이 주제라고 한다면 Если это будет темой спокойствия, 참된 평안이 ну, 되겠죠. например, истинное спокойствие, тогда тезис будет какой? 참된 평안은 하나님 안에 있다. Истинный покой в Боге, да, получается? Ага. 좋아요. 자, Да, 그러면 이제 хорошо. 이 유두코 이야기를 가지고 Теперь история Евтиха у нас. 참된 평안은 하나님 안에 있다라고 한다면, Если не спокойствие, ладно, возьмем покой, истинный покой в Боге, 자, 그러면 이제 설교가 тогда проповедь 하나님 안에 있는 것과 평안을 연결해야 되겠죠? должна быть связана с тем, что в Боге, и должна быть связана с миром или с покоем. 본문의 어떤 부분이 이 명제를 지금 제공해주고 있나요? Тогда по тексту какое предложение или фраза вот помогут нам иметь такое основание? 10절. 집중하지 말고, 네. 바울도 하나님 앞에서 이렇게 편안하고, 그러니까 다른 사람들도 염려하지 마라 그렇게 말했다고 10절에 있어요. 오케이. 그 설교 그리고 계속하지 않아요? 아무 일이 없듯이 그냥 이렇게 계속. 그 12절에도 12절에 그 사람을 사랑하잖아요. 다시. 오케이. 좋아요. 그러면은 Да, хорошо. 참된 평안이라고 하는 주제도 좋고, Да, хорошая тема истинный покой. 어떤 삶의 회복 혹은 삶의 치유라는 주제도 좋을 것 같아요. Или можно по-другому исцеление жизни или восстановление жизни тоже сказать. 그렇죠? 예. Да, можно так 삶의 назвать. 회복 또는 삶의 치료는 하나님 안에 있다. 이렇게 Что 되겠죠. исцеление жизни в Боге там, или истинный покой в Боге, можно так и так. 뭐죠? 죽은 자에서 살아났다. 죽은 자에서 살아난. 죽은 자에서 살아난. 그게 부활이죠. 그게 Это то же 부활이죠. самое на воскресенье. Туда 부활이죠. отнести можно. 그러면은 뭐 완성해 볼까요? Тезис попробуйте по воскресенью. 성도의 부활은 Воскресенье верующего. 본문 안에서 Из текста надо найти тезис. 본문 안에서 부활이라고 하는 주제를 이제 발견했다고 한다면, Если вы нашли для себя из текста тему воскресения, 그럼 본문은 이 부활에 대해서 뭐라고 얘기를 하고 있어요? тогда что в тексте говорится о воскресении? 삶의 빛은 아니? 첫 번째. 삶의 빛은 삶의 빛은 그리스도 주신다. 그리스도가 주신다. 이게 어디 몇 절을 근거로 하고 있죠 지금? В основании какого стиха? Вот третий тезис. Истинный свет дает Христос. 근데 여기서 우리 이름이 어떻게 되죠? Ильдар. 일다 전도사님 같은 경우 이 본문에서 이제 등불, 촛대를 지금 보고 지금 빛을 얘기했잖아요. Вы же про светильники сказали, поэтому речь зашла о свете Божьем, правильно? 근데 한 가지 이제 풀어야 될 과제가 있어요. Но вам нужно решить одну задачу. 여기서 본문에 나오는 등불은 Светильники, о которых здесь говорится, 이 등불 때문에 유두고가 떨어진 거예요. вот из-за них-то и упал Евтих. 왜냐하면 Почему?
우리가 볼 때에 물론 이제 바울의 강론이 너무 오래 된 거죠. 오래 진행이 된 거죠. Одно было то, что, конечно, Павел затянул свою беседу, долго говорил он, 그렇죠. 그래서 유두고가 앉아 있다가 졸아가지고 떨어진 거죠. и Евтих, он стал клевать носом, потом уснул, упал. 사실은 유두고의 잘못은 아니에요. На самом деле это не вина Евтиха. 그러니까 우리가 농담으로 우스갯소리로 설교 시간에 졸면 유두고 좀 떨어진다라고 하는데 유두고의 잘못은 아니에요. Мы можем просто шутить, чтобы так не делать, чтобы как Евтих не упасть, не спать нужно во время проповеди, но на самом деле 이 사도행전을 기록한 누가는 Лука, который писал Деяния апостолов, 무엇 때문에 무엇이 유두고로 죽음에 이르겠는지 알고 있어요. он знает, из-за чего этот Евтих упал и умер. 원인이 뭐죠? В чем была причина? Оритуан Сульгета. 바울 설교 때문에 그래요. Из-за проповеди Павла. 바울이 너무 오랜 동안 정해진 시간을 넘어가 너무 오랜 동안 얘기를 한 Он говорил 거고 слишком много, долго, больше положенного. 단순히 오랜 긴 설교를 한 게 아니고 Это не была просто такая длинная проповедь. 우리 고린도전서에 보면 바울은 말에 능합니까? 글에 능합니까? В первом Коринфянам же сказано, он в чем был более искусен, в словах или в письме? 바울은 말에 졸하다고 그랬어요. В словах, да? 그러니까 바울은 설교를 못한 То 사람이에요. есть в письме получается. Получается, он плохо проповедовал. 바울은 설교를 실패한 경험이 너무 많아요. И очень часто он терпел крах проповеди. Это апостол Павел. 아레오바고에서도 바울의 설교가 먹히지 않았어요. И можно говорить, что его проповеди, как, ну, грубо говоря, не всегда прокатывали. 고린도 교회는 바울이 떠나고 났을 때 Когда он ушел из Каринской церкви, 설교자를 바꾸려고 했어요. они сказали, дай нам другого проповедующего. 바울은 설교를 못한 사람이에요. Потому что Павел не умеет проповедовать. 재미없게 설교하는 사람이 오랜 동안 설교를 하니까 얼마나 고통이었겠어요. Человек, который не умеет проповедовать, читает длинную проповедь. Представьте, какое-то вообще мучение. 그러니까 Поэтому 유두고를 빗대어서 졸지 말라고 할 게 아니고 нельзя обвинять, говорить, как Евтих, нельзя поступать. 재미없게 설교하고 Неинтересная проповедь, 오래 설교하는 длинная проповедь. 설교자들에게 경고하는 Это 본분이 돼야 предостережение 되죠. для проповедующих, а не для Евтиха. 네. 자, 그런데 제가 Но- 지금 말하려는 것은 제가 등불 얘기하고 Вот 있었는데 о светильниках речь. 유두고는 지금 재미없게 너무 장황하게 길게 설교하는 설교를 들으면서 Евтих слушает длинную, скучную, неинтересную проповедь. 어떤 취약한 환경에 있었냐면 그 당시에 초기 교회는 가정교회였어요. Мы знаем, что первая церковь это была такая семейная церковь. 드로아라고 하는 지중해의 집들은 통으로 된 3층 집이었어요. И в Троаде были дома из 3 этажей. 그러니까 사람들이 모이면은 Люди 밑에 собирались, 1층 창문, 2층 창문, 3층 창문에 다 걸쳐 앉는 거예요. и были окна 1, 2, 3 этажа. 근데 저녁이었기 때문에 등불을 많이 켜뒀어요. Поскольку вечером, естественно, зажгли светильников, 그럼 등불에서 나오는 연소가스가 어디로 올라가요? есть же газ, испарение из этих светильников. Куда он поднимается, этот газ? Да, наверх. 위에 모이죠. Собираются наверху. 근데 유두고가 위에 3층 다락에서 앉아 있을 때에 Евтих же сидел 그는 наверху, скажем, на 3 этаже. 산소가 희박해요. 산소가. Соответственно, ему не хватало кислорода, наверное. 그래서 그가 졸아가지고 Поэтому он 떨어지게 돼요. как бы уснул и упал. 그러니까 우리 만약에 등불을 가지고 그리스도와 연결시키게 되면 Поэтому, если мы хотим связать светильники со Христом, 이 본문 안에서 등불은 в этом тексте светильники 유두고를 질식해 한 등불이에요. это причина смерти Евтиха, скажем так. 그래서 그런 부분들을 본인이 풀어야 되는 거예요. Поэтому вам нужно это как-то для себя решить. 만약에 이거는 못 풀겠다, 이거 어렵다라고 그러면 주제를 바꿔야 돼요. Если вы думаете, что-то сложно, вам нужно тогда тему поменять. 그렇지만 만약에 등불이 아니고 Но если не светильник, 만약에 등불에서 빛을 본 게 아니고 не свет из светильника, 바울이 제가 이따가 혹시 시간이 되면 얘기할 바울이 전한 강론의 말씀을 빛으로 본다면 но если рассматривать то слово, которое Павел проповедовал, как вот свет, 그러면 тогда, 이 명제는 여전히 да, 유효합니다. этот тезис имеет силу по-прежнему. 조금 이따가 제가 얘기하겠고 Потом я объясню еще раз. 앞에 여기 손 들었죠. 여기. Кто-то поднимал руку, да? А, чермоните. 질문. 3층에서 떨어지다. 그게 3층이요. 지금은 3층이요. 아니면 지금은 5층이요. 지금 5층이요. 그렇게 보면 3층이. 그래요? 아니, 물어봐요. 지금은.
있잖아요. 9절. 3층에서 떨어지고는 예, 그렇게 얘기할 거예요. 그러니까 이제 지금 집 구조학은 어떨지 모르지만 거기 그쪽 지중해의 집의 구조상 1층, 2층, 3층으로 되어 있는데 1층부터 3층까지 열려 있다 이거예요. 연결 이렇게 통으로 열려 있다 이거예요. 그럼 지금도 3층, 그때 3층이고 지금 3층 똑같은 거 물어보죠, 지분이. 아니면 지금 5층으로 지도돼요. 그거는 제가 전문가가 아니라서. Насчет этого не могу сказать, высота 3-го или 5-го этажа, потому что я не спец. Но вот здесь написано с 3-го жилья. 크기가 지금의 5층에 해당되는지는 내가 그것까지는 잘은 모르겠어요. Да, не могу сказать, насколько это сегодня, по нашим меркам, 5-й этаж или 3-й. Ну, просто раз написано, значит так. 위에서 떨어지잖아요. 그런 높은 데서. 그럼 떨어지면 이렇게 머리도 깨지고 피도 나오고 그러잖아요. 그러니까 죽었다 이거죠. 그런데 아무것도 없잖아요. 그런데 아무것도 없잖아요. 그냥 떨어지고. 그 바울도 말씀 그 사람의 혼이 아직도 있다. 염려하지 말라. 근데 이 설교의 이 본문에 볼 것 같으면 뭐라고 하냐면 죽었다라고 얘기하죠. Здесь он говорит же точно, что он умер. Он здесь тоже скажет, что он умер. Да. 근데 바울은 말하잖아요. 그 사람의 혼이 아직도 있으니까 염려하지 말라. 그러니까 바울도 그 사람을 이렇게 부활시켰잖아요. 그 나중에 또 이렇게 설교도 끝까지 하고 아침까지. 우리가 뭐 타임머신 타고 그 현장으로 가보게 되면 정확히 알겠지만 Если мы пойдем на машине времени, мы, конечно, точно все узнаем. 우리는 지금 현재 기록되어 있는 우리에게 지금 와 있는 이 본문을 가지고 우리가 볼 수 있는 거니까. Но просто мы имеем только текст, который у нас сейчас под рукой. 여러 가지 해석의 가능성이 Поэтому 있겠죠. возможно разные толкования. 우선은 본문은 뭐라고 얘기하냐면 죽었다라고 얘기하죠. Текст о чем говорит? Он говорит четко, что он умер. 그리고 바울이 И далее 그 위에 엎드려 그 품을 안았다 얘기하죠. Павел, 엎드려 садя, 그 품을 пал на 안았다. него и обняв его. 그래서 완전 죽은 유두고를 끌어안았을 때에 그가 생명으로 돌아왔는지, 그러니까 죽은 자가 살아났을 수도 있고, Поэтому может быть так, что Павел обнял уже мертвого человека, и вот жизнь вернулась в него. Может быть так. Или же, 아니면 아직 호흡이 붙어 있는 상태에서 그냥 깨어난 건지, возможно, дыхание в нем оставалось, и он просто как бы пришел в себя. Может быть так. 그러나 우리는 성경의 그 저자가 기록한 죽었다라는 것을 우리는 받아들이는 거죠. Но мы принимаем то, что написал автор. То есть он написал, что он умер. Мы это и принимаем. 그리고 바울의 어떤 그 끌어안았다라는 것은 그의 기도로 우리가 생각을 합니다. И то, что он обнял, это мы обычно рассматриваем как молитва. Он молился. 그러나 뭐 말씀하신 대로 아직 호흡이 붙어 있는 상황이었을 수도 있겠죠. Ну вот, как вы говорите, что душа, возможно, все еще была в нем. 자, 위로. А если вот утешение, четвертая тема утешения. 어떻게 Как можно здесь тезис? 시비절에. 그 사람 살아나고 그 사람들 많이 위로받았다. 자, 그러면 위로는 утешение? 위로는 하나님의 생명이 있다. 하나님의 생명에 있다. 오케이. 이 어려운 본문임에도 여러분들이 이렇게 Текст сложный, тем не менее, 메시지를 도출해낸다는 것은 참으로 잘하고 있습니다. вы нашли эти послания очень хорошо, вы хорошо справились. 하나님의 생명, Жизнь Божья, 그리스도의 빛, свет Христа 하나님 안에 평안, или мир в Боге. 그다음에 여기는 아직 완성이 되지 않았지만 Тут нет тезиса, 부활이라는 것은 생명을 얘기하죠, 그죠? но воскресенье говорит о жизни, проще говоря. 네. 이 성도의 부활은 아마 명제를 또 완성하면 더 좋을 것 같아요. Если завершить тезис, я думаю, тоже будет хорошо. 네. 제가 메시지를 창안한 부분을 좀 말씀드리면, Я скажу послание, которое я там для себя раскопал. 저는 이 본문에서 주제 설정을 성도의 참된 위로 하고 있습니다. У меня была тема «Истинное утешение верующего». 명제는 성도의 참된 위로는 Тезис «Истинное утешение верующего» 그리스도의 복음에 있다. есть в Евангелии Христа.
네, 그렇게 정했습니다. Вот так я определил. 자, 한번 우리 본문을 제가 좀 설명을 좀 해드리면, Немножко поясню сам текст. 여러분 이 본문에서 좀 이상한 걸 보지 않아요? Вам в тексте ничего не показалось странным? 이 본문에 좀 이상한 장면이 있지 않습니까? Есть там какой-то странный эпизод, на ваш взгляд? 한번 의심을 저 맨 뒤에. Кто-то... 저 뒤에 저 как? 여학생 Ага. 하늘이 손 들었어요. Да, руку кто-то поднял. 그 사람 살아났잖아요. 그런데 그 후에 계속 그렇게 편안하게 설교도 하고 설교도 듣고 비판도 안 하고. 맞아요. Да, правильно, 맞아요. правильно. 바로 그 Аргумент тому, что верующие люди собирались, они настолько авторитет был Павла, что они целый день слушали. 근데 바울이 권위가 아주 셌기 때문에 그분들이 끝까지 들었다고 성창도 하고 이렇게 듣게 돼요. Затянулось до полуночи, они сидели, и они внимали тому, то есть они смотрели на него как на Господа. 밤새도록 듣고 들었다고 그 사람 권위 때문에. То, что богослужение затянулось на целый день, так они получали утешение, благодать и благословение. Но вот этот несчастный случай, который, возможно, дьявол хотел как-то вот разрушить или нарушить, даже это не помешало, не смогло помешать. 그 사람 듣고 통해서 은혜를 받았기 때문에 그것도 이렇게 자, 아니었답니다. 우리 우선 우리 그 하늘의 관점 저 너무 좋다고 생각을 해요. Я думаю, что вот хороший взгляд сестра высказала нам. 그리고 우리 미하엘 목사님의 그 지금 그 관점, И вот взгляд пастора Михаила, 자, 그 관점을 조금 더 연결해서 좀 제가 설명을 할게요. я немножко поясню вот в связи с этим. 사실 이 본문은 하늘이가 얘기한 것 좀 그 지점에서 좀 이상해요. Вот то, что сказала нам сестра, это вот в этом смысле этот текст действительно странный. 성경 안에서는 죽은 사람이 살아나는 사건들이 복음서나 어디에 잘 기록이 되어 있죠. Мы знаем, в Евангелии в других местах есть эпизоды, когда человека воскрешают. 이 성경 안에서 사람이 죽었다가 살아난 사건은 성경 안에서도 되게 특이한 사건들입니다. А то, что человек умер и воскрес, вообще в Писании это какое-то такое особенное событие все равно. 예, 많은 사람들이 놀라죠. Многие этому изумляются. 그리고 항상 죽은 사람이 살아나면 예수님께서도 하나님께 감사의 기도를 드리고 И каждый раз, когда воскрешается мертвый, тогда Иисус говорит, благодарю Бога за это. 주변 많은 사람들이 하나님께 찬양을 올리는 그러한 장면들이 많이 И 나옵니다. далее эпизод, когда весь народ также славит Господа. 네. 그렇기 때문에 이 지금 10절과 11절, Поэтому в 10-11 стихе 10절과 11절 사이에는 이해할 수 없는 큰 그 간극이 있는 거예요. между 10-11 стихом есть как бы такое расстояние или интервал, непонятно для нас. 아까 저 뒤에 목사님께서 뭐 완전히 죽은 건 아니다, 호흡이 붙어 있지 않았느냐라고 얘기하시지만 Но пастор Закир сказал, что вот вроде он умер, а он говорит, что душа еще его в нем. 9절에 보면 이렇게 보니 죽었는지라 이렇게 얘기하고 있거든요. В 9 стихе сказано, он умер вниз с третьего жиля, поднят мертвым сказано. 확인했다는 거죠. То есть они 확인했다는 거죠. подтвердили, для себя подтвердили, что да, он действительно умер, имели подтверждение. 사람이 예배 드리는 중에 떨어져 죽었단 말 현장에서. То есть факт в том, что во время богослужения, да, человек упал и умер. 이 예배 중에 사람이 현장에서 죽는 거 엄청난 큰 사건이죠. И то, что человек умер прямо во время богослужения, это вообще нонсенс. 동서고금을 막론하고 이 예배 중에 사람이 현장에 죽는다는 거는 이건 충격적인 사건입니다. Независимо от того, где это происходит, на севере, на юге, на западе, на востоке, то, что человек умирает во время богослужения, это вообще нонсенс. 여러분 혹시 교회에서 예배드리다가 사람이 혹시 그 현장에 죽는 경험을 본 적 있습니까? Видели хотя бы раз, что при вас человек умер прямо во время богослужения? Есть такой ролик, один молодой человек где-то в российской церкви, он стоит, играет, 어허. идет богослужение, стоит, играет, и прямо во время служения он умирает. 유튜브 저기 봤다고 어떤 사람이. 유튜브. 예, 거기서 봤다고. Молодой юноша, казалось. 자, 예배 드리는 현장 드리고 있다 사람이 죽으면 어떻게 될까요? Если человек умирает прямо во время богослужения, что происходит? 하나님 부르시고
네, 뭐 그렇게 우리가 Но мы так и говорим все. 얘기하겠죠. Мы все так и говорим. 그런데 그 아무 일도 없었던 것처럼 예배를 이어가기가 참 어려워집니다. Но после этого дальше продолжать богослужение, как будто ничего не было, будет сложно. 예, 저는 저희 직접 보진 않았지만 제 가까운 사람이 주일날 예배 드리는데 어린아이가 3살짜리인가 4살짜리 어린아이가 저 예배실 바깥에서 놀다가 문이 떨어져가지고 아이가 거기 즉사한 사건이 있었어요. Я не видел сам, но один близкий мой друг рассказывал, что во время богослужения 3-4-летний ребенок вышел на улицу, был во дворе церкви, на него упала дверь, и там насмерть его раздавило. 뭐 교회가 난리가 났죠. В церкви, конечно, поднялся шум. 아이가 뭐 병원에 실려 치료받다 죽은 게 아니고 그 자리에서 그 아이가 죽은 거예요. Не то, что ребенка повезли, он по дороге скончался, он на том же месте в церкви скончался. 예배가 제대로 진행이 될 수 있을까요? Можно ли после этого продолжать богослужение, как будто ничего не было? 예배가 진행이 되더라도 사람들에게는 그거 엄청난 충격이 되기 때문에 Даже если так, это все равно шок для всех, кто там был. 예배에 대한 기억보다도 사람의 죽은 사건에 대한 기억이 더 크겠죠. И тогда они больше помнят не это богослужение, а вот то событие, что ребенок там умер. 그런데 사람이 죽는 것도 큰일인데요. То, что человек умер, это, конечно, уже такое событие. 죽었던 사람이 그 현장에서 살아난다고 생각해 보십시오. А вот представьте, что он умер, и там же воскрес, на том же месте, где умер. 바울이 말했잖아, 염려하지 마라. 뭐라고 했어요? 그 사람이 아직 모르잖아. 그 사람이 어떻게 되는지. 그 사람이 어떻게 되는지 아직 모르잖아. 그렇죠. 우리가 이제 성경에서 2000년 뒤에 성경에서 바울이 염려하지 말라라는 거 우리가 듣지만 Но мы читаем Библию, которая была записана там 2000 лет тому назад, например, что Павел сказал, не заботьтесь, и мы этому верим. 그 현장에서 있었다고 생각해 보세요. Но вы под 현장에서. себя поставьте на то место, вот на то место события. 우리가 여기 여러분들이 주일날 여러분들의 사랑하는 교우들, 여러분 사랑하는 가족들하고 예배드리고 있는데 그 식구 중에 한 사람이 그냥 그 현장에서 죽었다고 생각해 보세요. Представьте, что вы проводите богослужение, с вами члены семьи, там прихожане, вдруг кто-то из них один умирает там же во время богослужения. 그냥 바깥에서 어딘가에 죽었다는 소식 들은 게 아니고 예배드리고 있는데 그 사람이 떨어지는 걸 다 본 거예요. Вы не где-то услышали, вы прям видите, что он прям при вас упал и умер. 그런데 그 사람이 살아났단 말이에요. И вот он воскрес, ожил. 자, 그런 그 사람이 언제 살아난 그 시간 돼서 지금 설명하고 있어요. 새벽에 살아나나 뭐 바로 살아났다 그런 설명하고 있어요. 그래요. 이제 그런 것들은 우리가 이제 알 수가 없는데 여튼 여기 보니까 그날 밤에 다 이루어진 사건이에요. 그날 Но в 밤에. любом случае все произошло той же ночью. Той же ночью были эти события. 자, 보세요. 뭐 사람이 죽은 것도 큰일이지만 살아났을 때의 그 기쁨과 환호성은 얼마나 컸겠어요. Человек умер, это уже событие. А то, что он воскрес, это вообще такой восторг, ликование было все-таки. 사실은 죽었던 사람이 살아난 그것만으로도 사실 그날 예배는 다 은혜를 받은 거 아니겠습니까? То, что он воскрес, я думаю, что от одного этого хотя бы все получили благодать на том богослужении вот в том доме. 자, 그런데 Но 사람이 죽었을 때의 가장 슬픔의 순간이 있었을 거고 когда он умер, все просто испытывали крайнюю печаль. 살아났을 때 가장 극적인 기쁨의 А когда 상황이 воскрес, 되었는데도 они достигли как бы пика радости, ликования. 아무 일도 없었던 거, 아까 우리 하늘이 아무 일도 없었던 것처럼 다들 제자리로 돌아가서 Но после этого как будто ничего не было, все пришли, сели на свои места, 바울은 본인이 전하던 а Павел 설교를 встал на свое 계속하고 место, и дальше продолжает свою проповедь. 사람들은 아무 일도 없었던 것처럼 제자리에 들어와서 바울의 얘기를 들었다 이거예요. Люди сели дальше, стали слушать Павла, как будто ничего не было. 그러니까 그걸 통해서 이렇게 바울이 권위를 하나님 다시 지워주셨다 그런 느낌이 있다요. 자, 좋아요. 바울의 권위 좋습니다. Насчет авторитета Павла хорошая мысль. 바울의 권위를 여러분들이 딱
얘기한 건 참 좋다고 생각을 해요. Это хорошее замечание про авторитет Павла. 바울의 어떤 권위입니까? А что у него за авторитет тогда у Павла? 하나님이. 왜냐면 그 사람 살렸잖아요. 근데 사람 살린 건 하나님 해주잖아요. 그렇죠. 자, 근데 우리가 여기서 봅시다. 바울은 사람이 죽고 살아나는 그 과정에서 Вот в процессе этого события человек умер, потом ожил. 본인이 전하고 있던 그 지루하면서도 재미없는 본인의 설교를 멈출 수가 없었던 거죠. Павел не мог остановить свою длинную, скучную проповедь. 자, 사람들이 되게 동요가 되고 사람이 살아나서 막 이제 기뻐하고 집회가 끝날 것처럼 분위기가 그렇게 되었겠죠. Наверное, была такая атмосфера, все радовались, ликовали, думали, что закончится богослужение. 근데 바울은 권위를 가지고 사람들을 부른 거예요, Но 방으로. Павел, имея авторитет, зовет людей. 바울은 왜 어떤 사정으로 사람들을 다시 제자리로 돌아오라고 했을까요? То есть зачем или почему Павел заново позвал их на это место богослужения? 예, Для чего? 바울은 상당히 권위가 있는 사람이고 사람까지 살리는 그런 권위를 가졌어요. То, что есть авторитет, что он воскресил человека, это да, это мы видели. 근데 바울은 사람이 살아났기 때문에 그것을 거의 축도하고 기도가 끝낼 수도 있었잖아요. Он мог просто закончить тем, что он воскрес, давайте все радоваться и все. 근데 바울은 사람들 다 불러서 제자리에 앉히고 마저 하던 얘기를 다 했단 Но 말이에요. Павел позвал после этого события людей, посадил на свои места, и он продолжает свое дело дальше. 그러니까 바울에게 있어서는 사람이 죽고 살아나는 것보다도 중요한 어떠한 내용이 있었다는 거예요. Проще говоря, для Павла было что-то важнее, чем смерть и воскресение этого человека. 또한 사람들도 사람이 떨어져 죽는 것도 보고 사는 것도 봤음에도 불구하고 То же самое для людей, которые видели своими глазами, что человек упал, умер и воскрес. 그 사람들에게는 그것보다도 마저 듣던 바울의 얘기가 더 중요했던 거죠. Было важнее послушать Павла, они хотели его дальше послушать. 그럼 여기서 우리가 질문이 И 생깁니다. тогда у нас здесь должен появиться вопрос. 아니, 무엇이 바울로 하여금 사람이 죽고 살아나는 그 와중에서도 어떤 내용이었길래 바울은 자기 얘기를 계속 해야만 했느냐는 거예요. Что вообще говорил Павел, что он должен был дальше продолжать говорить, несмотря на то, что была вот эта смерть и воскресение Евтиха? 복음. Евангелие, да? 좋아요. Да, хорошо. 복음입니다. Евангелие. 자, 그러면 어떤 내용의 Если 복음이었을까요? да, какое содержание Евангелия? Что именно? 자, 이 지점에서 지금 잘 따라왔습니다. Да, вы хорошо идете за мной, все понимаете, поспеваете, молодцы. 제가 사실은 이 본문 가지고 우리 학교에서 우리 학생들에게 똑같은 질문을 했어요. 이 본문에서 이상한 걸 모르겠습니까? 라고 질문했을 때 Я до этого задавал вопрос, вы здесь ничего не находите странного? Когда я говорил со своими студентами, 우리 아까 저 뒤에 있는 우리 학생처럼 그렇게 대답한 학생이 없었어요. и никто не дал ответ, вот как сестра дала до этого, 그리고 우리 지금 목사님처럼 바울의 권위를 얘기한 사람도 없었어요. и вот как про авторитет Павла, как сказал про Инга, никто тоже не сказал. 그러니까 여러분들이 지금 본문을 상당히 탁월하게 보고 있는 거예요. Это означает, что у вас такой вообще превосходный взгляд, вы прекрасно сейчас разбираете Писание. 좋아요, 여러분 지금 우리가 Всё хорошо. 주석책을 보고 지금 하고 있는 게 아니죠? Сейчас же вы не говорите мне по справочникам, вы же сейчас не листаете эти 좋아요. комментарии, да? 아주 잘하고 Тогда 있습니다. очень хорошо. 주석책은 나중에 봐요. 자, Потому что справочники потом откроем. 그 지금 3층 건물과 그때 3층 건물과 지금 5층 건물이 같은지는 나중에 주석책을 확인하시면 돼요. И потом справочка можно найти, что такое третье жилье, как сейчас трехэтажное или пятиэтажное здание. 몇 시간 차이를 두고 살았는지도 주석책을 보시면 뭐 알 수 있을지도 Какой был 모르겠죠. промежуток времени между смертью и воскресением, тоже можно потом по справочкам найти. 그런 부분들은 아직 중요한 부분이 아니에요. Это, в принципе, для нас не так важно, 왜냐하면 메시지의 핵심적인 부분이 아니니까. потому что это не ядро послания. 자, 사람들이 유두고가 죽는 걸 보고 살아나는 걸 봤음에도 불구하고 Хотя люди видели, что Евтих умер и воскрес, 그것보다 중요한 게 듣고 있던 내용을 마저 들어야만 했던 거죠. но им было важнее дослушать то, что Павел начал говорить, 복음이라는 거죠. Евангелие. 그러면 설교자는 여기서 더 질문을 해야 И 됩니다. вот тогда проповедующий должен здесь задать вопрос. 도대체 어떤 내용의 복음이었길래 Каково было содержание Евангелия, 지금 바울은 그가 전하는 설교를 멈출 수가 없었던 что 거예요. Павел не мог остановить свою проповедь, даже после всего вот этого? 도대체 이 지금 드로아의 기독교인들은 어떤 메시지에 갈급해하고 있는가? Какого сейчас Евангелия или христианского послания жаждали христиане Труады?
그러니까 우리 이렇게 생각할 수 있겠죠. Тогда можно подумать так. 유두고에 죽고 사는 것보다 그들에게 더 생명처럼 중요한 메시지가 있었던 거죠. Для них было послание, которое было важнее даже, чем смерть и жизнь этого Евтиха. 그들을 진정으로 살리는, 그들에게 부활 생명을 가져다 주는 어떤 복음의 내용이 있었던 거예요. То есть было Евангелие, которое по-настоящему могло дать воскресение, то есть жизнь. 그들에게 어떤 깊은 평안을 주는 그런 메시지가 있었던 거죠. Или послание, которое дало им по-настоящему глубокий покой. 그들의 삶을 비추는 강렬한 빛과 같은 어떤 메시지가 있었던 거죠. Послание, которое дало мощный свет в их жизнь. 그들에게 위로를 주는, 세상이 줄 수 없는 어떤 위로를 주는 말씀, 복음이 있었던 거예요. Или слово Евангелия, которое дало утешение, которое не может дать на весь мир. 자, 그런데 우리가 여기서 성도들에게 그냥 복음입니다 얘기하면 설교는 밋밋해요. Если мы скажем ответ прихожанам, это было Евангелие, тогда это вот как-то ответ нечеткий. 그렇죠. 딱. 왜? 사람이 유두고가 죽고 살아나는 것보다 더 То, что Евтих умер и 중대한 воскрес, 내용의 소식이기 때문에. была весть гораздо важнее и нужнее, чем событие с Евтихом. 자, 그런데 여기서의 이 설교자들이 갖는 고민은 И вот здесь у проповедующего должно быть такое размышление. 그 복음이 어떤 내용인지를 말하고 있지 않아요. Здесь же не сказано, какое именно Евангелие Павел проповедовал. 그렇습니까? Правильно? 자, 그렇기 때문에 이제부터는 Тогда 지금 사도행전 20장 7절로 12절 전후 맥락을 봐야 됩니다. надо обратиться к контексту, то есть до 7 и после 12 стиха 20 главы Деяний. 특별히 место, 바울이 드로아에 도착하기 이전까지의 그의 행적을 좀 볼 필요가 있습니다. особенно вспомнить то, что делал Павел до прибытия сюда, в Троаду. 그 행적을 보면서 그가 어디서 무슨 말을 전했는지를 보면 그가 지금 드로아에서 여전히 다른 곳에서 전했던 메시지를 전하고 있었을 거예요. 그죠? Скорее всего, он говорил о том же, о чем он говорил до этого, находясь в других местах. 네. 자, 바울이 에베소로 가기 전에 그가 고린도에서 1년 6개월을 머물렀습니다. До прибытия Ефеса он был в Коринфе год и 6 месяцев. 고린도에서 1년 6개월 머물면서 거기서 쓴 편지가 로마에 있는 교인들에게 보낸 로마서예요. И пока он был в Коринфе, он написал послание римлянам. 여러분, 로마서의 내용이 무엇인가요? А в чем содержание послания к римлянам? 자, 그렇죠. 예수 그리스도의 복음. Евангелие Иисуса Христа. 네. 곧 하나님께서 예수 그리스도 안에서 새롭게 행하시기로 작정하신 구원에 대해서 로마서에서 쓰고 있어요. То есть спасение, которое Бог желает совершить в Иисусе Христе. 그리고 공교롭게도 그가 고린도를 떠나서 Когда он уходит из Коринфа, 두란노와 에베소를 거쳐서 он находится в Ефесе, 지금 드로아에 이르기까지 в училище Тирана. 3년에 걸쳐서 이야기한 게 И потом 3 года до того, как он прибывался в Троаду. 바로 로마서에서 그가 있었던 예수 그리스도에 대한 이야기입니다. И вот это о том, о чем он говорит об Иисусе Христе, послание к римлянам. 그러면 Но если так, 그 예수 그리스도에 대한 복음의 내용이 무엇이냐? в чем содержание Евангелия Иисуса Христа? 로마서 5장 6절로 8절. Римлянам 5 глава, 6-8 стих. 우리가 아직 연약할 때의 기약대로 그리스도께서 경건치 않은 자를 위하여 죽으셨도다. Римлянам 5 глава, 6 по 8. Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в 우리- определенное время умер за нечестивых. 우리가 아직 죄인되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 우리 하나님께서 우리에게 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. 아마 이러한 내용의 복음이었을 것입니다. Скорее всего, Евангелие было вот такого содержания. 여러분들이 로마서를 보면서 여러분들이 생각할 때 가장 핵심적인 이 바울의 복음의 내용이 무엇인가를 여러분들이 주목하시면 되겠죠. Вам нужно, читая послание к римлянам, просто обратить внимание на ядро Евангелия Павла. 여러분, 이 드로아의 지역의 지금 이 성도들의 그 사회적인 지위를 우리가 알 필요가 있어요. Нам нужно понимать, в каком состоянии находились верующие в Троаде. 당시에 드로아는 지중해 신흥 무역항입니다. В то время Троада – это портовый город на берегу Средиземного моря. 막 유럽, 아시아, 북아프리카, Европа, Азия, Северная Африка. 전 세계 각지에서 드로아에 사람들이 모여들었어요. То есть все люди как бы со всего мира находятся сейчас в Троаде. 예, 돈을 벌고 가족을 부양하고자 하는 사람들이 모여서
아침, 점심, 저녁, 주말을 다 반납하고 일을 하는 곳이었습니다. Те, которые зарабатывают деньги, чтобы прокормить свои семьи, они трудятся здесь день и ночь. 정말로 먹고 살기 위해서, 생존을 하기 위해서 그들은 휴일도 없이 일을 해야만 Они 됐습니다. работают без выходных для того, чтобы как-то выжить. 그들은 치열하게 살아야만 됐어요. У них такая вот ожесточенная, отчаянная жизнь. 그런 삶의 가운데, 와중 가운데 바울이 와서 전해준 그리스도의 복음은 Таким людям приходит Христос, приходит Павел и говорит Евангелие Христа. 로마서 8장 26절로 28절 Римлянам 8 глава с 26 по 28. 이와 같이 성령도 우리의 연약함을 도우시나니 Также Дух потребляет в немощах наших, 우리는 마땅히 기도할 바를 알지 못하나 ибо мы не знаем, о чем молиться как должно, 오직 성령이 말할 수 없는 탄식으로 но сам Дух ходатайствует за нас 우리를 위하여 간구하시느니라. воздыханиями неизреченными. 성령께서 우리의 연약함을 아신다. Святой Дух знает наши немощи. 그 대목에서 드로아의 지친 성도들이 얼마나 마음에 큰 위로를 받았을까요? Представьте, в Троаде верующие испытывают такие страдания, какое они имели утешение через такое Евангелие. 일주일 내내 아침 저녁으로 가서 노동을 하고 일을 해야 되는 그러한 지친 사람들이 Они работают день и ночь, без выходных, 7 дней в неделю. 성령도 우리의 연약함을 아시고 도우신다. Но оказывается, Святой Дух знает наши немощи, даже помогает нам в наших немощах. 우리가 무엇을 기도해야 될지 피곤해서 어려워서 기도할 힘이 없다 할지라도 Когда мы устали и даже не можем, не хотим даже о чем молиться, не знаем. 오직 성령께서 우리의 기쁜 탄식을 들으시고 우리를 위하여 대신 간구하신다. Но Святой Дух знает наши стенания, поэтому за нас молится воздыханиями неизреченными. 이러한 바울의 복음을 들었을 때 그들 마음에 얼마나 큰 Когда они слышали 희망과 такое Евангелие от Павла, 위로가 되었을까요? для них это, наверное, было большим утешением и 그런 надеждой. 얘기를 듣고 있는데 세상의 다른 일들이 눈에 들어오겠냐고요. Если они слышали об этом, на что они вообще сейчас могли обращать внимание? 또 Что могло- 로마서 3장 31절 이하 И потом Римлянам 3 глава с 31 стиха. 분명히 바울은 그들에게 이 얘기를 했을 것입니다. Я думаю, что Павел им говорил это. 만일 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하리요? Если Бог за нас, то против нас. 누가 능히 하나님께서 택하신 자들을 고발하리요? Кто будет обвинять избранных Божьих? 의롭다 하시는 이는 하나님이시니 Но Бог оправдывает их. 누가 정죄하리요? Кто осуждает? 내가 확신하노니 Ибо я уверен, 사망이나 생명이나 что ни смерть, ни жизнь, 천사들이나 ни 권세자들이나 ангелы, ни начало, 현재일이나 장래일이나 ни сила, ни настоящее, ни будущее, 능력이나 높음이나 ни высота, ни глубина, 다른 어떤 피조물이라도 ни другая какая тварь 우리를 우리 주 예수 그리스도 안에 있는 사랑에서 끊을 수 не 없으리라. может отлучить нас от любви Божьей во Христе Иисусе Господе нашим. Аминь. 이 예수 그리스도의 복음, Евангелие Иисуса Христа. 그들을 결코 포기하지 않고 그들을 사랑하시고 Тот, 그 который- 어떤 세상의 어려움과 아픔 속에서도 그들을 보호하시는 그리스도의 사랑, Любовь Христа, который всегда с ними, которых никогда не оставит, не бросит, который никогда от них не откажется, защитит их в этом мире. 그들이 너무나 힘든 하루하루를 살아갈 때 이 복음의 소식은 그들에게는 생명과 같은 То 소식이었습니다. есть для них это Евангелие, для людей, которые живут в таких условиях, было вообще подобно жизни. 이런 생각을 해봐요. Я думаю так. 보면은 바울이 월요일 날 아침에 출발하기 위해서 밤새 뚜루나잇, 밤새 설교를 한 거죠. Для того, чтобы в понедельник утром уйти, Павел, получается, всю ночь проповедовал, 지금 들어와 교회 성도들은 월요일 날 출근해야 돼요. а верующим Троаду нужно в понедельник идти на работу. 네. 집에 가서 잠을 자고 출근해야 돼요. То есть им нужно пойти домой, выспаться, чтобы утром идти на работу. 근데 이들은 한숨 자지 못한 거예요. Но они же не спали вообще эту ночь, 왜요? 이 이야기를 들어야만 됐어요. потому что им нужно было это услышать, эту весть. 그 바울의 이 복음이 그들에게는 생명이 되기 때문에 그래요. Для них это Евангелие Павла стало жизнью. 유도구가 죽었다가 살아났지만 그들도 죽음 속에서 살아나야만 돼요. То же самое, как Евтих умер и воскрес, им нужно было также из этой смерти воскреснуть. 유두고는 육신이 죽었다가 살아났지만 드로아 교인들은 영적으로 죽어 있었어요. У Евтиха это было физически, а верующие Троады были духовно мертвы. 바울이 전하는 그리스도의 복음은 유두고만 살린 게 아니고 그 드로아의 교인들을 죽음에서 살려내고 있는 것입니다. Поэтому Евангелие Павла спасло не только Евтиха, но и этих верующих, которые были в такой духовной смерти. 여러분, 만약에 우리가 이러한 복음의 내용을 우리가 감지낸다면 Вот если мы с вами понимаем, воспринимаем такое содержание Евангелия, 여러분 복음의 능력이 얼마나 대단합니까? тогда мы поймем, насколько вообще колоссальна сила Евангелия. 그리고 한 가지, Еще одно.
위로에 대해서. об утешении. 여기 12절 보니까 В 12 стихе 사람들이 살아난 청년을 데리고 가서 적지 않게 위로를 받았더라라고 얘기합니다. между тем отрока привели живого и немало утешились. 그런데요, 이 신약 원어 성경을 볼 것 같으면 Но если мы будем читать на оригинале, 원래 이 12절의 표현은 이렇습니다. когда в 12 стихе сказано так: 여러분들의 그 러시아 말 성경은 어떻게 이 12절을 표현했는지 어떻게 번역했는지 모르지만 не знаю, как у вас на русском переведено, 이 12절은 이렇습니다. а в оригинале так: 사람들은 살아난 청년을 데리고 집으로 갔고 люди привели живого юношу, отвели домой. 사람들은 그날 저녁 집회로 위로를 받았다. И в тот вечер от вечернего богослужения они получили утешение. 그러니까 우리 한글 개역 성경에는 Вот в корейском, 살아난 유두고 때문에 사람들이 위로를 받았다고 하고 в 있는데 исправленном переводе сказано, что они утешились из этого отрока, который ожил. 헬라어 원문 성경을 볼 것 같으면 А в греческом в оригинале сказано, 살아난 유두고가 집으로 간 것은 하나의 별개의 일이고 что Евтих ожил, пошел домой. Это, ну ладно, это как одно событие. 성도들은 그날 저녁 바울의 복음에 위로를 받았다는 거예요. Но в тот день верующие получили утешение из-за Евангелия Павла. 그래서 자, 성도의 위로는 Поэтому утешение верующего 하나님의 생명에 있다. в жизни Божьей, 예, 저는 유효하다고 я 생각합니다. думаю, это вполне возможно. 아니면은 Или же, 성도 예수님은 говорит такое. 참된 위로는 истинное 그리스도의 복음에 있다 해도 утешение, 되겠죠. или можно сказать истинное утешение в Евангелии Христа. 우리가 성경을 읽을 때에 Когда мы читаем Библию, 성경은 우리에게 우리가 생각하고 기대하는 것처럼 명확하고 확정적인 모든 내용들 다 제공해 주진 않습니다. на самом деле Библия нас не снабжает так четко, ясно всем, чем мы могли ожидать, чего могли ожидать. 그래서 이 본문을 우리가 앞뒤 전후의 맥락에 놓고 읽게 되면 Поэтому, когда мы читаем контекст до и после самого текста, 지금 우리 앞에 있는 본문에 지금 비어 있는 공간들을 채워주는 내용들을 우리가 알게 되죠. тогда мы познаем те части, которые как бы пропущены в данном тексте, мы их заполняем. 그래서 어떤 큰 틀 안에서 성경은 우리로 하여금 아주 거룩하고 건강한 상상력을 가질 수 있도록 자극을 합니다. Поэтому в определенных рамках Библия помогает нам иметь такое святое, здоровое мышление. 이 상상력이라는 것은 설교자가 만들어내는 상상력이 아니에요. Или здоровое такое святое воображение. Это не то, что может сам проповедующий себе придумать. 네, 분명히 드로아까지 왔고 이젠 드로아에서 건너가기 때문에 드로아에서 오기까지 그러면은 고린도에서부터 두란노로 에베소로 오면서 바울이 분명히 전한 메시지가 있을 텐데라고 생각을 하면서 우리가 앞을 살펴보는 것이죠. Сейчас он проповедует в Троаде, но мы знаем, что это он был в другом месте, был в Ефесе, потом в Коринфе. И чтобы дойти сюда, он же шел и при этом что-то проповедовал. Тогда можно просто посмотреть, о чем он проповедовал. 제가 로마서에서 이렇게 고른 그런 구절들이 아니어도 괜찮습니다. Возможно, даже не те стихи, которые вам цитировалось послание римлянам. 여러분들이 살펴보면서 바울이 에베소나 고린도에서 두란노에서 전한 복음이 이거다라고 여러분 확신이 된다면 그걸 가지고 여러분들이 제시해도 괜찮습니다. Вы можете выбрать те места, в которых вы уверены, когда думаете, что он был в Ефесе, потом был в Коринфе, потом был в училище Тирана и об этом проповедовал. 중요한 거는 Что важно? 드로아의 교인들이 그날 주일 저녁에 Что в ту ночь, в воскресенье, верующие Троады 복음, 바울이 전한 복음, 그 복음의 내용에 위로를 받았기 때문에 утешились из-за Евангелия, которое им Павел проповедовал. 그 복음의 내용을 우리가 파헤쳐서 제시해 줘야 되는 것입니다. Уже потом мы должны сами докопаться до содержания Евангелия, чтобы передать его. 오케이. 혹시 질문 있으면 질문하세요. Есть вопросы? 혹은 이제 설교와 관련돼서 종합적으로 여러 가지 질문하시면 Или что касается проповеди, можете спросить. 여러분들이 이제 오늘 이후부터 갑작스럽게 설교가 나아지지는 않을 겁니다. Я не думаю, что после этого занятия у вас резко улучшится проповедь. 여러분이 이제 혼자 각 집으로 돌아가서 교회로 돌아가서 이제 주일 설교 준비하려고 펴보고
우리가 배운 대로 해봐야지 하면 또 다시 막막해질 거예요. Вы вернетесь домой в свою церковь, будете готовиться к воскресной проповеди, будете говорить, сделай, как меня учили, и у вас что? Опять будет какой-то затор, да? Не будет получаться. 여러분들이 메모해둔 여러 가지 내용 중에 Из того, что вы записали, 여러분들이 가장 잘 이해했고 то, что вы поняли лучше всего, 가장 해볼 만한 것 한 가지만 то, что вы действительно уверены сделать, вот это попробуйте одно хотя бы, но сделать. 이번 주일 설교 한번 해보세요. В это воскресенье на проповеди попробуйте сделать так. 잘하려고 하지 마시고 한번 시도해 보세요. Не пытайтесь сделать хорошо, просто попытайтесь хотя бы раз. 그리고 무엇보다도 여러분들이 성경 본문을 읽을 때에 И прежде всего, когда будете читать библейский текст, 우리는 그동안에 우리가 성경을 읽어온 어떤 관점이 있어요. у нас все равно есть какой-то взгляд, когда мы читаем Библию. Вот все это время мы с вами читали под таким взглядом эту Библию. 뭐 선배 설교자들의 설교를 통해서 우리가 들어왔던 관점이든지 Или какой-то взгляд, который у нас формировался, когда мы слушали проповедь наших старших пасторов. 어떤 주석책이나 어떤 참고서가 전해준 그런 관점이든지 Или взгляд, который сформировался, потому что мы с вами читали какие-то определенные справочник там, или комментарии по Библии. 그러한 관점을 조금 옆으로 제껴둘 필요가 있어요. Вот эти взгляды нужно немножко оставить в сторону. Это нужно. 그것들이 틀려서가 아니에요. Не потому, что это неправильно, 여러분 말씀을 읽을 때에 но когда вы читаете Библию, 하나님께서 여러분들에게 주시는 어떤 관점들이 있어요. есть какой-то взгляд, который Бог дает именно вам. 질문들이에요. 질문들. Вопросы, то есть. 이 성경을 읽을 때에 Когда мы читаем Библию, 이 부분은 왜 이렇게 얘기를 하고 있지? а почему здесь так сказано? 하나님이 왜 여기서 이렇게 응답하실까? Почему Бог здесь дает такой ответ? 아니 여기서 사람이 이렇게 아파하는데 왜 하나님은 왜 아무 말씀도 안 하시는 거지? Здесь человек так болеет, тогда почему здесь Бог молчит? 네. 아니 도대체 사람이 죽고 사는데 아무 일도 없이 어떻게 돌아가서 그냥 설교를 들을 수가 있어? Человек умер, потом воскрес, а они пошли спокойно дальше слушать проповедь. 우리가 성경을 읽을 때요. То есть, когда мы читаем Библию, 성경은 술술술술 읽어지는 게 아닙니다. это не то, что вот читается гладко и быстро. 보세요. 성경은 한 절 한 절 한 절이 그대로 이어지는 연결된 사건을 기록하지 않았습니다. Почему? Потому что Библия не записаны стихи, которые между собой как бы связаны. 성경은 여러 문서들이 이렇게 조합이 된 거예요. Это вот как собрание нескольких документов, можно сказать. 그래서 갑자기 어느 이야기가 진행이 되다가 И потом одна история началась, 끝나고 갑자기 또 다른 얘기가 또 시작이 돼요. закончится, потом внезапно другая история начинается. 네, 이 성경의 저자들은 오늘날처럼 아주 컴퓨터 같은 어떤 머리로 정확하게 적은 것이 아니에요. Авторы Библии не писали так четко, как сегодня это записывает компьютер. 예, 문단이 빠지기도 하고 오타도 있고 막 그런 Были 거예요. какие-то, может, ошибки, погрешности. 예, 그렇다고 해서 하나님의 영감을 부정하지는 않습니다. Но при этом не отрицается вдохновение Бога. 그러한 인간의 여러 가지 부족한 부분을 통해서 하나님은 이 성경을 통해서 깊고 심오한 하나님의 말씀을 우리에게 들려주시기 때문에 그렇죠. Через эти недостатки Бог все равно доносит до нас свое глубокое Божье Слово. 제가 말하려는 것은 뭐냐면 Что я хочу сказать? 성경을 읽을 때에 Когда мы читаем Библию, 성경이 술술술술 모든 게 이해되는 식으로 읽는다는 것은 그건 이상한 거예요. если мы читаем Библию, но при этом все легко, понятно и понятно, это странно. 성경 읽을 때 Когда мы читаем Библию, 우리는 거칠 수 없는 질문들이 막 솟아나는 거예요. там будет куча вопросов, которые просто неизбежны в процессе чтения. 기본적으로 1절과 2절이 왜 이렇게 연결이 안 되지? Уже с самого начала, почему первый и второй стих между собой не 네, связаны? 그렇게 단순한 부분서부터 말입니다. Это уже простой вопрос, но он напрашивается. 그리고 아니 왜 여기서 나 같으면 이렇게 안 했을 텐데 왜 여기서 이 사람은 이렇게 했을까? Или вы читаете текст и говорите, вот я бы так не поступил, тогда почему он вот так поступил? 네, 갖가지 우리 안에 질문들이 막 올라올 거예요. То есть у нас будет эта куча вопросов подниматься, 그런데 우리 한국 교회에서는 아직까지도 но в корейской церкви до сих пор 성경 본문에 대해서 질문하지 말라고 그래요. говорят, не нужно спрашивать по библейскому тексту. 이제 많은 일반적인 이제 좀 교회들은 무조건 믿어 그래. 무조건 믿어. Потому что обычно строго что говорят? Просто верь, верь и все. 근데 그것은 하나님의 말씀을 살아있게 하는 것이 아니에요. Но это не позволяет Слову Божьему быть живым словом. 예. 저와 여러분들은 말씀을 전하는 설교자들이기 때문에 Поскольку мы проповедующие, которые передают Слово Божье, 이 성경 말씀이 우리에게 살아있는 목소리로 들려주는 걸 우리 들어야 돼요. нужно слышать живой голос, который для нас доносит Библия. 똑같은 본문 말씀이라도 지난주에 내가 전한 말씀과 오늘 이 본문 가지고 하는 게 달라질 수밖에 없어요. Потому что один и тот же текст, но я могу сегодня о нем проповедовать так, а в следующий раз проповедовать совсем по-другому. 예, 그렇기 때문에 여러분, 성령께서 여러분들에게
감동하시고 조명하여 주시는 것을 여러분 믿으시기 바랍니다. Поэтому, как вас Святой Дух освещает, вдохновляет, верьте в это. 예, 그런 용기를 가지시고 성경을 더 흥미있게 재미있게 И с такой 이거 읽으시기 смелостью 바랍니다. я желаю, что могли читать более глубоко, более с интересом Библию. 그리고 혹시 설교를 했어요. Вот вы отпроповедовали, 근데 선배 목사님이나 누군가가 야, 너 이거 너무 엉뚱하게 해석했는데 잘못했어 라고 만약에 꾸짖으면 если кто-то из старших пасторов, ну или кто-то другой скажет, ты в этом месте неправильно это все растолковал. 그러면은 여러분 죄송해요. 제가 아직 배우는 중이라 제가 다시 한번 잘 보고 다음엔 더 잘 설교할게요 라고 하시면 돼요. Просто скажите, извиняюсь, хорошо, я постараюсь, в следующий раз я буду делать лучше, и все. 네. 혹시 더 설교에 관해서 질문 좀 Есть 질문하세요. вопросы по проповеди? 없습니까? Нет, да, вопросов? 자, 그러면 Тогда 이것으로 이제 강의를 다 마치겠습니다. закончим занятие. 제가 사실 이번 이 강의의 내용은 제가 책인 이 책의 내용을 아주 핵심적인 내용만 좀 뽑아가지고 한 부분을 소개한 겁니다. Нынешние занятия проходили вот по этой моей книге, но я очень кратко, сжато все вам передал. 예, 이 책의 내용을 우리 선교사님께서 좀 번역을 하면 좋겠다라고 얘기를 좀 하셨어요. Пастор Пан сказал, что хотелось бы эту книгу перевести. 그래서 이거 어떻게 하면 좋을까 고민을 하면서 하여튼 여러분들과 여러분 또 오늘 오지 않은 다른 목회자들이 이런 내용들을 좀 공유할 수 있도록 선교사님과 잘 상의해서 번역이 될 수 있는 방향을 좀 찾으려고 해요. Но поэтому пока в размышлении, как это сделать, чтобы поделиться этим с другими служителями, которых здесь нет. 네, 잘 지내시고. Хорошо вам, да, хорошего. 네, 다음에 또 기회가 되면 오도록 하겠습니다. Счастливо оставаться всем вам. Будет 감사합니다. возможность, приеду. Спасибо большое.